где красиво надо надо брать надо брать осталось только заработать да для... ну бомбы да. сними там издалека ну. вообще просто бомбы это жесть выглядит круче чем новый Мерседес, который состоит И Машина Всем привет! Сейчас мы находимся в приятном контексте. Все на сегодня у нас была поставлена задача по структуре рекламной кампании. Мы забрали контекстную рекламу, это будет Google AdWords, Яндекс.Директ. Подробнее забрали таргетинговую рекламу в социальных сетях. Будем наиграть, смотреть, что будет лучше работать, отсеивать, фильтровать, смотреть статистику. Там кто будет подъем спроса, будем добавлять туда бюджет, где будет меньше народа, будем вставлять ее для тестирования. То есть если будет еще уходить более вниз, будем ее вообще убирать. В принципе, с этим проблемами должны разниться. Сегодня мы консультировались с нашим партнером по поле уже мы сегодня подготовили шаблон маркетинг кит, который будет предлагаться нашим партнерам. Да, это вот журнал, который будет показываться клиенту. Да. Потом мы разобрали шаблоны продающих флайеров, визитов. Да, по флайерам будет флайер, который будет вкладывать человеку в пакет, который у нас приобрел товар, чтобы дальнейшая реклама работала с Альфаном Радио. Человек будет рассказывать о магазине своим друзьям, либо сам что-то добывать. То есть мы его закольцовываем на магазине. В принципе, сейчас мы попьем чаю, поедем дальше работать над карты ассортимент. Сейчас у нас на сайте где-то 100 позиций. В третьем месте планируется 800. Мы подробно проработаем конкурентов, посмотрим их статистики, что какие фишки они используют. А, проанализируем весь рынок и подготовимся к завтрашнему дню. Он тоже будет очень продуктивный, зажигающий. Все, будем поделиться своими впечатлениями по дню. Тоже есть много чего интересного. Всем привет! Весь день были бодрые, свежие, на взводе. Сюда заехали, зашли, лично. попили чаю и все, и буквально поплыли. Расслабило, просто хочется просто лечь заснуть, но, но нельзя. Я поделюсь с вами своими впечатлениями по дню, расскажу, о чем мы думали, какие наработки у нас есть. Самое интересное, что сегодня произошло, это съездили сегодня в салон, где является наша игрушка, которую мы хотим, и которая нам еще далековато, конечно, по продаже мы отстаем. Заходим в автосалон, девушка красиво нас провожает, подходим и думаем, -мо, мое что мы вообще подписали, что это такое, как, как, это возможно. Первая машина, во время, не знаю, там, Жигули, девятки, там, не знаю, у нас нас это вообще другая, другая совершенно машина, совершенно неподходящая. Кто-то описание девятки Сели в нее, значит, там открыли машину, мы у меня сели. Это что-то, ты садишься и просто не понимаешь, что ты можешь ездить на этой машине вот 20 лет. Сам заработал, сам на нее заработал. Это что-то такое нереальное. В общем, надо делать все. Надо стремиться к этому. Время есть, мысли есть, друзья есть, которые нам в этом помогут. Место просто вообще высыпляет, я еще не засыпаю, я сижу. Очень приятная атмосфера, очень приятные люди. Как и везде, где мы понимаем. Все, все, наверное, все, что... А, нет, еще не все, Ехали в автобусе и поняли, что все никак, дальше, дальше такого не может быть, это это уже что-то невозможно, это все это не для нас. В принципе, в принципе все. Все, всем пока. Стой, я не закончу. Забыл кое-что. Я хотел продолжить о том, что хотел вам рассказать вообще ощущения от жизни, ну именно свои. Жизнь интересная очень штука. Полгода назад жизнь моя совсем была другая. Все началось с марта. И в быстром темпе все меняется. Очень меняются люди, с которыми я общаюсь. Очень меняется окружение. Очень меняется, очень меняется общение как ты говоришь, что ты говоришь. Очень не меняется местами, где ты говоришь. Это очень важно. Очень интересно двигаться вперед. Очень интересно. Саморазвитие это вообще очень, очень крутая штука, которая дает что-то невообразимое вообще. Но я не об этом. Я хотел просто побудить у некоторых людей какое-то желание двигаться вперед. Зачем жить, если не двигаться вперед? Медленно, как вот так вот все. Да? А надо, надо, реально делать, работать. Везде, везде все, везде все успевать. Это, это очень, это очень круто. Да. Это меняет вообще все в корне. Это, это не просто вот, вот сейчас мы сидим, это не просто там чай в крутом месте в каком-то. Это меняется твое, твое мышление, твое сознание меняется. То есть мысли, они конструируются за счет этих мест, за счет людей, с которыми ты общаешься. Все меняется. Люди говорят, зачем там сидеть в ресторане, там, платить там, за, за чек там, 10 тысяч, 6 тысяч, 5 тысяч, 3 тысячи, 2. потому что ты сам меняешься, когда сидишь в таких местах. Это, это не глупо платить такие деньги. Это, это абсолютно нормально. Ты платишь за, ты плачешь, как бы за себя, за, где ты находишься хочешь за голову заставить. Когда ты начинаешь думать, все вокруг меняется. Все. Ты становишься более осознанным человеком. Ты понимаешь, зачем ты это делаешь, зачем то, зачем все, куда ты пошел, зачем ты это делаешь. В принципе, все. Двигайтесь вперед. Удачи.